остальных стран таможенного союза. Правительство Туса заявил, что через Белоруссию идет запрещенный реэкспорт товаров из ЕС. У нас есть большие подозрения, я уже об этом говорил, и большие подворачивает дымок. через территорию Украины пойдет европейский товар. У нас даже в рамках таможенного союза уже сегодня идет запрещенный сегодня ввоз на территорию Российской Федерации товар из страны. О, заревело. Беларуси. Вот, написано. Страна происходит. При открытом дуале топочка заревела. С Украины могут десятки раз захлестнуть просто, понимаете? Захлестнуть. И я знаю, что руководство Беларуси и правительство, президент, они стараются воспрепятствовать подобной негативной и незаконной практике. Но с ними это не соглашение. Стандартам ЕС обойдется Киеву в миллиарды евро. Между тем президент отметил, что Россия всегда уважала и уважает другие страны, участие в различных союзах, но не в ущерб интересам других государств и не за их счет. Отношился к форуму в Минске, встреча президентов России и Украины отложена на несколько часов, глава государства саммит Александра Лукашенко пообедать. Во время неформального диалога, который присутствует член таможенного союза Украины, А долго прогревать будем трубу? Украины и экономическим связям между Россией и Евросоюзом. Центр Донецка вновь подвергся атаке. Слышны звуки сильного минометного обстрела, об этом сообщает РИА Новости. Нетрудные снаряды взрываются в Киевском районе, обстрел которого с перерывами продолжается весь день. Это честно Украины, заправка, квартира и многоэтажки по улице Артема. Он сообщал серьезное ранение, получила пожилая пара. По получению самопровозглашенной Донецкой Народной Республики считают, что атаку ведут мобильные диверсионные группы СРУ. Мастер. Арестован глава Краснопресненского отделения Сбербанка России Александр Диденко. Его подозревают в хищении более 28 миллиардов рублей Межпромбанка. Ходатайство следствия удовлетворил Басманный суд Москвы. Диденко будет находиться под стражей до 20 октября. Ранее стало известно, Пластик большой, мне кажется. зам руководителя Федерального агентства по туризму Дмитрий Амус. Он и Диденко, по данным следствия, в 2008-2009 году входили в организованную группу, которая похитила деньги Межпромбанка. Основателем кредитной организации является Сергей Пугачев. В декабре прошлого года его объявили в розыск. Очередное перемирие в секторе Газа между палестинскими группировками во главе с Хамас и Израилем вступило в силу, оно было достигнуто при посредничестве Каира и рассчитано на год, об этом сообщает Рейтер со ссылкой на государственное туда все фигач, ну там видишь, огонек-то. Перемирие было сорвано в прошлый вторник. Возобновившиеся удары по сектору Газа Видно, видно. Вырываются язычки. Такая вот легжаночка. Да не, нормально, он туда все сосет. В Керчи и Бахчисарае завтра ясно, до плюс 30. В Петербурге кратковременные дожди, местами ливни, грозы, температура воздуха 14-16 градусов. В Москве в среду также ожидаются осадки, в течение дня около 15 тепла. Сейчас в российской столице плюс 17, атмосферное давление 744 миллиметра ртутного столба. Очередной камин ждет отделки. Все удалось.